Что завершилось обращение Владимира Владимировича, большое совещание. Какие основные рэперные точки с этого совещания можно вынести? И основные, какие посылы президента вы услышали? Ну, во-первых, конечно, очень эмоциональное и очень такое глубокое выступление нашего президента, где мы увидели, насколько глубоко и в детали погружен наш президент. Он четко, ясно определил дальнейшие наши шаги. Вот то, что было до 12 мая, какие задачи, и он обозначил, что благодаря принятым мерам мы сумели стабилизировать ситуацию. И сегодня мы понимаем, что и количество коечных мест, и люди научились, вот по большому счету, большое терпение людей, то, что вот самоизоляция, и предприятия научились, многие, которые работать в режиме с обеспечением безопасности. Это вот самое главное. Но президент поставил уже совершенно новые задачи. Задачи перед правительством Российской Федерации и перед главами субъектов России. Какая задача? Задача, которая сегодня, она связана с тем, что указ о нерабочих днях все завершен. Мы выходим на новую дорожную карту. Но в то же время президент обозначил, и мы согласны, что вопрос повышенной готовности, обеспечения безопасности граждан нашей страны, в данном случае для нас, для нашей республики, он наиважнейший. И в то же время сегодня мы понимаем, что уже 1,5 месяца некоторые предприятия не работают, некоторые работают, но у нас в республике больше работают. Надо запускать экономику. Вот какие вопросы были озвучены? Озвучены были вопросы конкретной поддержки тех слоев населения, особенно семей, где дети, где доходов не хватает. Беспрецедентные огромные суммы средств, и за самое короткое время будут предоставлены как через материнский капитал, так и другие инструменты. Второе, конечно, меры поддержки предприятий малого и среднего бизнеса. Такой формы и таких подходов у нас не было. Главный критерий – сохранить трудовые коллективы. Самое главное – это трудовые коллективы. И те предприниматели, сохраненные трудовые коллективы, они получат большую государственную поддержку. Здесь не только малый и средний бизнес, здесь и индивидуальные предприниматели, здесь и, вот, как президент очень правильно обозначил, мы обращались в федеральное правительство по самозанятым. Здесь тоже решения все приняты. Конечно, я должен сказать, ту ответственность, задачи, которые поставлены перед президентом, перед правительством и перед главным субъектом. Мы тоже подготовились к 12 числу. Мы понимаем, что в данной ситуации надо запускать экономику, хотя многие предприятия у нас работали. Остается небольшое количество предприятий, которые сегодня ограничены Роспотребнадзором. Но самое главное, мы уже вводим более жесткий режим по защите граждан, но даем возможность им общаться, выходить на улицу, совершать прогулки, но все это в очень строгих нормах безопасности. Поэтому нет никакого сомнения, что сегодняшнее выступление оно было судьбоносным. Для нас очень важно все те полномочия, которые были определены президентом для субъектов, они сохранены, и мы целиком, полностью отвечаем перед главой государства за выполнение тех задач, которые были определены сегодня нашим руководителем.